Всем привет. Не знаю, как там меня слышно. В общем, мы на рыбалке. Тот же пруд, где мы были вчера. Сегодня взяли с собой батю. Погода, видите, какая, да? У нас пасмурно. Не знаю, как сейчас закидывать буду с таким ветром. Можно было, конечно, переместиться куда-нибудь в тот конец пруда, но не знаю, есть ли туда проезд, и там так заросшее все, что не уверен, что с берега можно половить. В общем, ветер мешает, я с махалкой. Сейчас, думаю, устану и переделаю свой спиннинг под донку. И вменяемо половлю, потому что здесь я куда-то закидываю, попадаю в траву. Ну, как есть. Ветер не дает еще нормально заброс сделать. Все улетает куда попало просто. Все наобум. Так, ждем очередной поток. Так, нанизал кукурузу. Крючок у меня не карповый. Если что-то саданет нормальное, то мы с рыбой распрощаемся. Ну, как говорится, пусть вначале клюнет. Потом уже будем думать. Да что ж ты будешь делать? Да это мне закинуть-то, пожалуйста. Брат ушел туда в сторону, в камыши. В углу в теории чуть потише там может быть будет. Но не знаю. Батя сидит рядом на плотине. Уже закинул кормушку. Фидер поставил. Сейчас хочет поупражняться с мачевой удочкой, но по такому ветру я ему сказал, что сейчас он все тут позапутает только. Сам уже не единожды путался. Так, ну что, как кидать-то? Здесь какая-то трава растет, хотя по идее должно быть самое глубокое место пруда, потому что рядом со мной источная труба. Но нифига, не самое глубокое место. Что ж ты будешь делать-то, а? Поплавок ни хрена не видно, когда закидываешь. Я уже один раз забросил. Вот. Будем рассчитывать на поклевку с хорошей потяжкой. Так, ладно, ветер, похоже, уже не стихнет. Пробуем так. Не знаю, слетела кукуруза, не слетела. Что там с ней произошло? Сейчас вроде встал поплавок, но все. О! Видели, да, ребята? Сходу на кукурузу. Ну, я так подозреваю, наверное, плотва какая-нибудь. Еле поймал крючок на ветру. Вот вам и номер. Я тут, правда, чуть корм еще кинул. Да, ловить, конечно, вообще с таким ветром мега некомфортно, ребят. Так, вроде куда-то рядышком. А, все, в траву попал, вижу. А, нет, пристал поплавок. Нет, наверное, все-таки трава. И сразу же зацеп, главное, после поклевки. Прям вообще моментально. Сейчас, наверное, перейду на пшеничку. Она получше держится на крючке, потому что с такими забросами здесь кукуруза улетает. Ну а по-другому я не закину физически. У меня место, видите, какое. Сами, да? Беда. Ну а что, ну и к лучшему. Меньше мест, меньше рыбаков, меньше заметно. Блин, наверное, плохо слышно меня совсем. Так, все-таки, наверное, на траву попал. Надо перекидывать. А, вот она уже сидит. Плотва. Кукуруза. Ну, блин. Ребят, несерьезно. Если такая плотва будет опять клевать, надо сфоткать, что ли. Ну, кстати, ее хищник ел, ребят. Смотрите. Есть хищник. Хвост побитый. Сфоткали. Сейчас выпустим. Иди. Решили будем брать плотвичку, ну, которая покрупнее и желательно не битую клещами. Или как это, черные точки эти называются. Кто как называет, ребят. Я знаю, есть какие-то даже научные названия. Я без понятия.
Поэтому буду называть клещом. Так, руки помыть бы. Ладно. Плотва здесь какая-то прям очень склизкая. И запах у слизи, ну, прям ужасный. Вчера руки отмывал с мылом рыбы, все равно пахло прям вообще. Честно говоря, впервые сталкиваюсь с таким прям запахом каким-то неестественно ярким. Я думаю, что, видимо, наверное, все-таки надо переходить на червя. На него клюет пореже, и на червячка соблазняется карпенок, потому что кукурузу, пшеницу атакует плотва. Поклевку не снял, но попалась плотвичка покрупнее. Вот она какая. Уже ничего, ну, тоже подбитая. Не знаю, что это тут ее так бьет. Ладно, возьмем, коту скормим, есть что. Видите, да, как кусты гнет к земле. Пришли, кстати, когда потише было немного. Это сейчас вот что-то ветерок разгулялся, блин, комары за спину жарят. Несмотря на то, что ветер такой, как они только подлетают-то. Прям птеродактили какие-то. Ужас, ужас. Удочку еле удерживаю в руках. Я не знаю, сколько ветер, но метров 20, наверное. Сейчас пойду к машине, посмотрю, как стоит, а то, может быть, от греха, от деревьев куда-нибудь ее переставить. Мелкая, ребята, мелкая. Маленькая, откровенно выпущу. Живцовый размер. Ладно, я думаю, хватит изгаляться уже. Пойду я переделаю удочку в донку и сяду где-нибудь, где потише, половлю. Ладно, не выключайтесь. Сейчас я скоро вернусь. Ну что, ребят, кое-как тут осел, кое-как настроил. Будем ждать. У отца была поклевка на поплавочную удочку. Карпенок грамм 700 свалился под ногами. Говорит, за краешек сидел, а поклевки не видел. Говорит, среагировал, когда, говорит, попер на кукурузу. Ну, посмотрим. Может, что и попадется тоже. Я тоже сообразил, доночку, кукурузку нанизал. Будем ждать. Попробуем. У нас еще есть червь, есть пшеница. Будем пробовать. Но для всего нужно время. Хотя бы минуточек по 30, по 40 надо сидеть ждать, объективно. Плохо, волна сильная, ветер. Ветки еще эти болтают, периодически за леску цепляются. Ну а что поделать, куда деваться. Ладно, ребят, будет что-нибудь интересное, включусь. Надеюсь, не сбило. Ну подождем немного. Посмотрим. О, видите? Нет, пусто. А, нет, сидит. Кто-то сидит, ребят. Но это не крупная рыба. Плотва похожа, ну точно. Вот такая вот плотвень. Заглотила, причем, ну, как я и сказал, заглотила добротно. Освобождаем. Ну, не знаю. Ну ладно, возьмем пару штучек таких. Кота побаловать чисто. Но вообще, думаю, такую будем выпускать. Так, ну что. Заброс. Опять недалеко. Кладем. Кладем недалеко. На дно легло.
И подтягиваем. Делаем пару оборотов, чтобы растянуть, скажем так, чтобы поводок не лежал рядом с грузиками, ребят. Блин, трава тут на шпулю накручивается. Условия спартанские. Ага, там за что-то, то ли бровочка, то ли я что-то подзацепился. Не успел камеру вовремя включить, попалось что-то хорошее. Хорошо упирается карпенок. Иди сюда, тихо, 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 тихо. Ну вот размочились. Мы такого возьмем. У нас есть план его кое-куда опустить. Отлично. И поклевка была хорошая у него. О, ребята, смотрите, какой карпик, а? Замечательно. Фото сейчас мы сделаем. Засекся хорошо. Я бы даже сказал, замечательно. Рыба есть, ребята, это не может не радовать. Смотрите, какой. Ну, не крупный, грамм 250, наверное. Мы хотим пустить карпят в свой пруд местный. Ладно, пойду в кан его отнесу, чтобы жил. Ну что, ребят, карпенка кинули в кан, чтобы жил. Нам он нужен живой. Конечно, брать такую рыбу с такого водоема, таких размеров на еду можно, но не знаю, там на раз пожарить десяточек. И не каждый день явно ездить, потому что к биоресурсам надо относиться уважительней. Вот. Посмотрим, доживет до вечера, не всплывет кверху пузом, значит, обретет новый дом. Вообще, по-хорошему поймать бы, да, хотя бы с десяточек карпяточек. Ага, видите, потычка была, да? Десяточек бы хотя бы поймать, чтобы, ну, на развод. В идеале бы, конечно, флягу бы где-нибудь найти, но не из этого ж пруда забирать. Надо же, чтобы здесь тоже рыба водилась. Хотя говорят, что здесь буквально позавчера на 3,5 килограмма вытащили торпеду. Так, ребят, поклевочка. Есть, но опять, похоже, плотва. Не крупная. Ох, траву подперла. Ну, получше, чем та была. Возьмем такую, ребят. Нормальный плотвосик уже. Вполне себе. Такие попадались бы все. Сейчас попозже отнесем ее. Так, кукурузиночку. Кукуруза расходуется быстро, рыба клюет хорошо. У нас так. Смотрите, сообразился груз. 6,4 грамма. Вожу с собой в коробке по судаку грузики. Потому что периодически пробую ловить на резину. Так, ждем, пока упадет. Чуть-чуть подтягиваем. И ставим. Так, вы тут землю видите. К сожалению. Ну вот, я поставил. Сейчас мы чуть-чуть поднатянем. Да, вот с нашейным креплением в этом смысле гораздо лучше, чем с нагрудным. Поклевочка. Есть. Сошла. Сход. Жаль. Жаль. Надежды были. Ну, плотва, ребят. И по поклевке видно было, что плотва, и по ощущениям тоже чувствовалось, что это именно она. Так, ребят, прошляпил очень сильную потяжку. Ну, точнее, как тут не было вариантов для реагирования. Очень резко, очень сильно. И вот сейчас еще пару раз тюкнуло, скажем так. Не знаю, есть здесь неплохая плотва. Отец поймал одну. Может быть, она, потому что карпик.
Я уж думаю, засекся бы там без вариантов, палка бы поехала. Но потяжка была хорошая, конечно. Что уж там говорить. У нас тут Александр Владимирович отличился. Ну, чуть покрупнее, да. Ну, отлично. Ну, отлично. Поздравляю вас. Давай достать. Пока отцу ходил, помогал. У меня тут, видите, автозасек произошел. Возьмем. Так вроде неплохая, но вот побитый, вот этот черный. Что такое, ребят? Напишите в комментариях, кто знает. Можно жрать эту рыбу, нет? Не сдохну я к моменту публикации видео. Руки не помоешь. Вот еще здесь самое близко к воде место. Так, ну что, ребят, поклевки прекратились совсем. На поплавочке возле берега клюет некрупная плотва. Ну, такая совсем мелкая, грамм 50-70. Бессмысленно, неинтересно. На донке вообще тишина. На дальний заброс поплавочки тоже перестала подходить рыба. Я думаю, что будем мы собираться. На этом все. В принципе, рыба в кадре была. Руки рыбы пахнут. Рыбалку можно считать удачной. Вполне себе отдохнули. Все было хорошо. Ну, как-то так. Может быть, заедем сюда еще на днях разок. Попробовать, посмотреть. Хочется все-таки поймать хотя бы десяток-полтора карпят. Для того, чтобы выпустить свой водоем. Не знаю, что из этого выйдет, но надо будет подбирать денек. Не такой ветреный, как сегодня. Потому что, ну, вообще, лоза гнет к земле. Ладно, ребят, на этом все. Всем ни хвоста, ни чешуи. Всем пока. Всем до скорых встреч.